Слава Господу! Боже, допоможи нам жити по Божому Слову і виконувати Твою волю. І зараз хочу запросити до привітального слова і молитви пастора церкви Благодать Піманєнка Михайла. Слава Ісусу Христу! Радуюсь тому, что Господь сегодня дал нам возможность снова собраться и поклоняться Богу. Поклоняться на центральном месте нашего города. И это не просто. Не просто так. Два года мы собираемся здесь. И имя Господне здесь прославляется. Имя Господне восхваляется. И Бог в центре нашего вот этого собрания. На каждом месте. У нас есть действительно большая проблема. Проблема войны на Востоке, у нас есть переживания за людей, которые там на Востоке. Наши капелланы, наши братья, сестры служат там волонтерами. И кто-то в армии служит, кто-то помогает. Мы переживаем, мы молимся, держим тыл здесь. Это действительно большая война. Но еще важная война. Война происходит в сердцах людей. Война против Бога. Грех, который владычествует в сердцах людей. И им нужно проиграть битву с Богом. Им нужно людям смириться перед Богом и принять Бога в свое сердце. Молитесь об этом также постоянно. Хочу один отрывок прочитать из книги пророка Даниила. Даниил для меня это особая личность, это особый человек, который успешный человек в своей жизни. Бог использовал его для того, чтобы передать слово нам, людям, живущим сегодня. Даниил прожил особую жизнь. И с нашей точки зрения, мы, можем сказать, не совсем успешно. В детстве забрали в плен, увели его, заставили делать то, что не хотелось делать, служить на оккупантов. Много в его жизни было испытаний, переживаний, но одно было очень четкое, ясное и твердое в его жизни. Он веровал в своего Бога. И он держался за своего Бога. И Бог был прославлен через его жизнь. Мы все знаем эту историю с львиным рвом, когда до бросили в этот ров. Но почему туда Даниил попал? Потому что те, которые завидовали, те, которые хотели убрать его, царь возвысил его уже до такого особого положения, но люди завидовали, хотели убрать его и искали предлога, как бы его подставить, как бы его убрать. Потому что не было ничего, что в нем бы нашлось ну, несоответственного, чтобы было против царя, против владыки, который был в том, в том государстве. Даниил прожил в двух империях, в вавилонской и Медоперсидской Бог использовал там и там. Но вот эти люди в Медоперсии, они хотели найти на него предлог. Копали, копали, и ничего написано вот здесь. Никакой погрешности не нашлось в нем, 6 глава книги Даниила. Это особая такая характеристика человека, который верит в Бога. Вот для нас бы хорошие такие принципы взять, и где бы мы не работали, в этом здании, в любом другом месте, в магазине, или на рынке, или где-то еще, чтобы у нас не было никакой погрешности, чтобы никто ничего не мог нам предъявить. Вера наша должна выражаться в искренней жизни, на том месте, где мы находимся. И вот придумали такой указ, подсунули правителю, чтобы никто никому не обращался. Чтобы никто не просил никакого бога, а под этой империей было множество народов покорено и многие поклонялись различным божествам. Но этот указ был специально для Даниила потому что он был постоянен в общении с Богом. Вот два года мы собираемся здесь, это постоянство действительно вдохновляет меня, ободряет меня. Я думаю, это важно для нас чувствовать плечо друг друга, еще важно чувствовать тем людям, которые там, на Востоке, испытывают трудности, лишения, знать, что здесь молятся за них. И вот этот указ написан был, чтобы никто никого, никакого Бога не простил в течение 30 дней. А если попросит, брошен будет львиный рог. И вот я хочу прочитать 10 стих для нас, как пример жизни Даниила. Даниил уже узнал, что подписан такой указ, пошел в дом свой, окна же в горнице его были открыты против Иерусалима, и он три раза в день преклонял колено и молился своему Богу, и славословил его, как это делал он и прежде того. Аминь. Даниил не смутился от этих слов. Он продолжал быть верным своему Богу. Когда его бросили в ров львиный, и царь не хотел делать это, он говорил, что Бог твой сможет спасти тебя. И мы знаем, что в конце концов Даниил был спасен. Но его вера выражалась в его позиции четкой. Бог на первом месте, а остальное все на своих местах. Я буду молиться к моему Богу, независимо от того, запрещают мне, либо разрешают. Я буду взывать к Богу, потому что я знаю, что только Бог может один помочь. И то, что мы стоим здесь, мы показываем свое смирение, мы показываем свою зависимость от Бога, мы показываем свою нужду в Боге и нашу веру в великого Бога. Поэтому продолжаем стоять в молитве, стоять в молитве в домах, в семьях, в церквях и соединяясь здесь на площади за нашу страну, за людей. Беря в пример вот этого успешного мужа Божьего, Даниила. Даниил, его имя переводится как Бог, судья. Мой Бог, он рассудит. Мой Бог есть судья. И пускай Бог будет нашим судьей. А мы будем верны, мы будем искренни, мы будем постоянны молитвой, мы будем людьми, которые практикуют веру не только в своих словах, либо в своем названии, но практически обращаясь к Богу ежедневно, постоянно, держа эту молитвенную такую вахту за нашу страну, за наши семьи, за народ, который нуждается в спасении. Аминь. Аминь. Давайте помолимся. Господь Великий и Всемогущий, стоим пред Тобой и молимся к Тебе, взываем к Тебе, как взывал когда-то Даниил о себе, о своем народе, о тех вопросах, которые были у него на сердце. И написано, он славословил тебя, он восхвалял тебя, и мы хотим, Господь, восхвалять тебя, славословить тебя, благодарить тебя за твои благословения, которые мы имеем в нашей жизни постоянно. Господь, мы так благодарны тебе за то, что есть мир в нашем городе, в нашей области. Мы благодарны за защиту, которую ты посылал, Господь, на этом месте. Господь, мы обращаемся к тебе, и мы славим тебя за то, что ты работаешь в сердцах наших близких и родных, и они приходят к вере, и они начинают исповедовать Тебя как своего Бога и Спасителя. Господи, мы молимся сейчас нашу страну, за людей, которые там на востоке, которые испытывают затруднения, которые находятся в стесненных обстоятельствах. За военных молимся, Господь, и за гражданских. Молимся, Господь, за тех волонтеров, которые служат. Благослови их и подкрепи их силой Твоей. Господь, дай им мудрости, дай им способности и возможности очень много. Господь, просим за капелланов, которые несут Слово Твое, несут истину Твою среди солдат, и не только среди солдат. Господь, дай им Твое водительство и силу Твою, Господь, на каждом месте, чтобы они не унывали, не опускали руки, но провозглашали истину Твою на всяком месте, для того, чтобы о Тебе, Господь, стало известным, и люди обращались к Тебе, не к другим людям, потому что империи меняются, царство меняется, но Ты тот, который восседаешь над всем царством небесным и земным, Господь, Ты тот, который контролируешь все своей десницей, своей властью. Господь, благодарен Тебе за то, что Ты даешь нам это время для молитвы. Господь, благослови нас быть искренними, быть посвященными и свою веру выражать на практике ежедневно, чтобы никакой погрешности, никаких нареканий на христиан не было, чтобы наша вера, она была активная, она была постоянная и практическая. Господь, благослови, славим Тебя и восхваляем Тебя во имя Иисуса Христа, молитва наша. Аминь. Амінь і амінь. І зараз, зараз хочу представити шановного нашого друга, священника, який вже багато років трудиться тут, в Сумах, в Україні, Риму Католицької церкви, отця Войцеха Стасевича. Будь ласка. nie znają, czy trudzą i ja nas ja tutaj pracuję w sumach. Dużo dziękuję też za tą um, dzisiejszą naszą wspólną uh, modlitwę. Chciałbym coś tak osobiście uh, jakoś skazaty, żeby mogło nas podtrzymywać. Uh, w nas to dzieci, tej przychody także na, na modlitwy, na służenia. I spytawał takiego, mamy takiego małego chłopiec, rok, cztery ro, roki ma. Ja, ja ich ośpytałem, co dobrego u ciebie? On tak, patrzcie na mnie, no ja wsnułem się. Znaczy, no, no tak, no, się. No tak, wsnułem się, no co No ja pokuszał snidanok No oczywiście, no śniadanek. No no, no I mówi, i ja przyszedłem do cerkwi dzisiaj. Znajdźcie, chłopiec cztery roczki, jaki tak szczero od serce rozkazał takie no, podstawowe sprawy, że точно, że ja prostawsza, że ja się, że ja pokuszał. E... Dzieci сегодня jakie moliły się u nas w cerkwi to jakby trzy główne intencje, w jakich dzieci modliły się, to były... dzieci jakby najbliższe szczere, szczero, кажу My takiej nie mamy bo jak dzieci, bo już że czas jakoś yy, no baha to inaczej za baha to daje znamo, ale dzieci dzisiaj moliły się za babiaków, za chorych i za babiaków szynu moliły się, da? i my сегодня też przychodzimy, żeby właśnie molić się za, za babiaków naszą nasz u promir, naszej dżżawie, mir naszych sercach, i tak jak Salomon, jaki był yy, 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 dużo wierny Bohowi, da tam jest taki piękny prekrasny urywok w świętym e, piśmie, kole e, Bochowi spodobało się co że Salomon był wierny Bochowi, I Bóg boch zapytał, co chcesz, Adam tobie. Da. I to, to jest bardzo przyjemne, że Salomon prosił tylko o mądrość. Myślę, że też prosimy Boga o pro mądrość, żeby najbliższe zło, e, dobrem przemachło. Bo jako chrześcijanie, jako ludy wirus, pokładamy nadzieję na Bogu. I może dawajcie pomolimy się za tą modlitwą, jaką nas nauczył sam Jezus Chrystus, da? bo w tej modlitwie jest całe nasze kredo, cała nasza wira i najbliższe to majbutnie, w jakim nadziejemy się na Bocha, Oczy nasz, że jest Syn na nebesach, niechaj światece imię Twoje, niechaj przejdę Carstwo Twoje, niechaj bude wola Twoja, jak na niebie, tak i na ziemi. Chlip nasz nasuszny daj nam Spowodni. I prosty nam prowyny nasz, jak i my prościemy o naszym. I nawet nas uspokusu, ale wyzwoli nas widłukawowo. I choć też jakby taką pitrymkę, dobre słowo, skazać że nie tylko my, że tu, wodnie modlimy się jako, jako sumy, jako Ukraina, ale też cała Europa nas pitrymuje. Byćmy w pewnej nie też pitrymkę naszych dobrych braci sester, naszej naszych drugiej te też z kordonu. Всіх вітаю теж з Днем Господнім і з цією прекрасною річницею теж нашою спільною молитвою з Богом! Дуже дякуємо. Слава Господу, Отець Войцях. Зараз е, е, маємо виступ дуету Церкви Благодать. І назва цієї композиції. Называйте так «Бог не оставит». Знаете, когда уже нет сил, когда уже не знаешь, как дальше жить, есть единственная надежда, единая надея на Господа. Кому бы, дуэт, церковь, благодать, Бог не оставит.